Представьтесь, пожалуйста. Ну, вы меня знаете. Я Маренко Олег Алексеевич Что? А документики ваши можно? Документики ваши, можно? Документики ваши так, можно. Вы же работаете это, в ТСК? Это, это какая-то есть разница? Конечно. У вас же должно быть удостоверение. Удостоверение ПЦК будет. Нет, это не Катя. Удостоверение ТСК. Где покажите удостоверение ТСК? Я нахожусь на зуберзброинствах с Украины. Посвите мне офицера. Да ладно. А вот у меня есть ответ, что Глуховский ТЦК вообще не имеет никакого отношения к армии и сбройным силам. Да. Да. Мне что кажется. вы на это скажете? Что до вам порядка доводится? Да вы вот. знаете, я вообще на вас две уголовные справы заводил уже. Вот первое было по факту избиения, когда вы меня в военкомате избивали. В вот. во... Конечно, именно вы избивали. Я не знаю, сколько вы занесли, конечно, в полицию, но дело против вас один раз закрылось, потом через суд я восстановил дело, опять оно закрылось. Вот. Вы же там ходите в полицию, как на работу. Договариваетесь там со всеми. Ну, одного я не пропущу. Викторович, тот, который. Еще не подписаны вот тут, я под... Да. Вот. имеет ко мне личную неприязнь товарищ удостоверение вот давайте друг друга будем фиксировать да. ну, это ж не проблема включаю поветочку по данной мировой 1024, дробь при особи, це частина 1 статті 22 закону про информационного подготовки та мобілізацію. мобілізації доспорядження указа президента України 24 лютого 2022 року номер 69, про загальну мобілізацію.

У вас, у вас недействительный код ЕДРПО, сейчас по, по данному факту, за подделку документов будем составлять протокол. Составляйте протокол. Все. Какая-то несуществующая организация Это мне ]つа. пытается что-то рассказывать. Хорошо. Все ответы у меня э... есть. Кстати, к этому видео я прикреплю все ответы и от Сумской администрации, yes, и, и все, что все есть. Это, básняке, все, конечно, да. Порядочный. Так что вы, вы будете известны на всю Украину. Вы и так, в принципе, известны были уже.

Відмовилися виділять від тримання. Артем громадян Вертіс Максиму Вікторович що він має прибути з'явитися до відео -1, першого відділу Суспільного 9 години, 1 травня 24 року, задрується міста Сумма, Сумська область, Шоскінський район, місто Гука, Велисоківска, Трезинька, 1,21. Проходим медичний та товаришне питання про із космосу в частной мобілізації. Вказано громадян попереджено про недопустимі ухилення від військового обліку та роз'ясно в місті такі 330-го та на кодексу, яка передбачає ухилення від призови на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом з числа сібридерістів в особливий період. Кривається позбавлення вільного строк від 3 до 5 років. Час 1 статті 337 Кримінального кодексу України. Ухилення призови призовника військового резервіста від військового обліку після попереджено зроблено відповідним керівником Тритянського комплектование социальной поддержки, кратно штрафами 300 до 500 неподкованных не доходов громадян. Был выполнен на работе сроком до одного года. Панчика Максим, поставьте пыль, что данным громадянам доведем, и будем носить пыль. Александр, Сергеевич. где? Okay. Саша, давай. Да нет, давай, я работаю. что...